В общем, того, что мне здесь не хватает, я бы сказала, своей семьи, своих друзей, близких, природы, шикарной природы, которая как раз-таки есть у нас, эти прекрасные горы, озера, каньоны. Тут, конечно, природа тоже симпатичная, но все-таки наша казахстанская природа, с ней ничто не сравнится. И третья вещь – ремшик. Это мой любимый десерт со сгущенкой. Вот. Этого мне даже не хватает.